Кашель у двухмесячного ребенка не проходит. Делаем все рекомендации педиатра по психосоматике, на что обратить внимание. Молодцы, что обязательно вы с педиатром на связи. А что делать с точки зрения психосоматики? Кашель, вы должны понять, это вот хотели крикнуть, но не крикнули, заорать, но не заорали. Вы, как мама, подумайте, где это было. Не надо сейчас бежать и орать прямо с телефоном. А вот нужно понять, кому и где вы не выразили что-то, потому что ребенок вам в этом помогает. Неприлично, некрасиво, нельзя, не вовремя, еще что-то. Я не могла так заорать. На мужа, на кого-то еще что-то. Это не значит, что надо бежать с ним сейчас и орать. Это значит, что нужно понять, где это было, и как-то вот проговорить что-то, да, или вывести что-то наружу, то, что просилось. Оно у вас сидит внутри, и ребенок выводит.